З настанням весни у місті Родинське триває благоустрій парків і скверів, прибирання територій, висадка дерев та квітів, реконструкція стел, заміна ламп зовнішнього освітлення. У міській раді уточнили, що метою оновлення вуличних ліхтарів є підвищення рівня безпеки та комфортного перебування жителів у вечірній час на вулицях міста. Виконуючи обов'язки родинського міського голови Катерина Андрійченко розповіла, на яких саме вулицях нові світильники встановлять у першу чергу. Сейчас в городе Родинском идут активными темпами работы по благоустройству города. На данный момент выполняется замена светильников по центральной улице это Шахтерская Славы, также Молодежной улице и улице Пушкина. В дальнейшем также будут приобретаться еще светильники для того, чтобы максимально заменить их по нашему городу. Все эти денежные средства, которые были выделены на сессии Родинского городского совета депутатами, идут по целевому назначению. В данный момент приобретены э, LED-светильники, э, которые будут установлены по улице Шахтерской Славы, Молодежная и э, Пушкина. На улице Шахтерской Славы э, будут установлены светильники 100-ваттные, э, так как улица проездная, и чтобы были освещены все даже пешеходные переходы. А на всех остальных улицах будут установлены 50-ваттные. Так как коммунальное предприятие закупали светильники непосредственно у самого производителя, они нам сделали большую скидку, что позволило нам сэкономить денежные средства. Благодаря сэкономленным средствам у нас есть теперь возможность осветить большую территорию города. Особливу увагу приділяють пішохідним переходам. Поблизу них встановлюють трилампові світильники, аби видимість була максимальною. Поблизу меморіалу у парках перемоги та шкільний встановлюють та білять бордюри. А у центральній частині міста нещодавно висадили троянди та ялинки. Такі роботи з благоустрою планується виконати і в інших скверах. Комунальне підприємство працює в штатному режимі. Зараз на даному етапі відбувається заміна світильників по погороду. Своєчасно вивозиться мусор. Ремонтируем стоянки, некоторые уже отремонтированы, и в дальнейшем планируем полностью отремонтировать в кратчайшие сроки. Комунальники докладають максимум зусиль, щоб місто було чистим та доглянутим, але й жителі Родинського не залишаються осторонь. Вони залюбки беруть участь у загальноміських суботниках. Представники підприємств та установ також приводять до ладу прилеглі території. Роботи продовжуються, ми на цьому не останавливаємося. Також хочу поблагодарити шахту Красноліманську, шахту Родинська за те, що вони своїм колективом вийшли також на вулиці нашого міста і убирають території, які закріплені за їхніми підприємствами. Отдільно хочуть поблагодарити Активных жителей города Родинска, которые принимают участие, депутатский корпус, работников коммунальных предприятий. И поблагодарить также нашего мецената, депутата, Покровского городского совета Сергея Сергеевича Андриченко. Такими совместными усилиями, такой командой мы и дальше будем продолжать работать во благо нашего города, во благо наших жителей. Але на жаль, не всі мешканці Родинського беруть участь у суботниках. Так досі залишається неприбраною територія одного з навчальних закладів міста. Про це повідомив депутат родинської міської ради Денис Орищенко. Мені хотілось би відмітити тот факт конкретно по школі номер 35 директорка Валенка Ольга, що вони не вбирають школьний парк сквер в телефонному розговорі. нею лично я задав на що вона надала відповідь, її. Запретила це робити руководство Гарано. Я сам учився в цій школі. И мы всегда убирали этот парк, школьный сквер, два раза в год. Это все было, как бы, ну, запланировано. Это была добрая традиция. Почему покровские власти, конкретно глава города Голуб, запрещают убирать жителям города Родинской свой же парк, мне тоже непонятно. Поэтому я хочу обратиться к жителям: выходите, убирайте. Все вместе мы сделаем наш город краше и лучше. У меня как депутата возмутил тот факт, что вчера на сессии Покровского совета общественный деятель Верзилов высказался таким тоном, что у нас здесь на грязь, свалки, мусор. То есть человек, который не является жителем города, как бы говорит неправду и говорит за всех жителей города. Знімальна группа телебачення КАПРИ мала змогу упевнити, що у місті чисто та комфортно. Ми запитали у пересічних мешканців Родинського, в якому стані наразі перебувають міські парки та сквери, вулиці та при буденковой территории и че в частном Ну вот сейчас за последние три года город изменяется к лучшему. Освещение делается, это раз. Прекрасный парк у нас сделан в районе Большого ДК прекрасно уже даже со своей старостью прийти вместе с внуками, просто прогуляться, посидеть, полюбоваться прудом, посмотреть на животных. Сейчас облагораживается центр города. Прекрасно посмотреть на вот эти стелы, которые сделаны. Потому что большинство наших молодых людей даже не знают своих истоков, кто организовывал город, кто влаживал сюда свои способности, знания, умения. Поэтому сейчас, конечно, это радует. По-моему, Город начинается снова становиться городом роз. Высаживаются насаждения, ели, делаются красивые клумбы. Но город облагораживается. Я переселенец. Сама приехала сюда с Авдеевки почти пять лет назад, в 2015 году. По сравнению с тем, что как я приехала сюда, что нигде было не ни сесть, не вывести детей погулять. Это небо и земля. Я очень довольна всей вот этой работой, которая здесь проделана. Я у меня сердце радуется, цветет и пахнет, когда я вижу такую массу людей, которых не принуждали, не заставляли, просто люди по собственному желанию вышли и высадили вот эти тысячи роз, убрали, прибрали. Я, я не знаю, <с> <с> мне просто не хватает слов, чтобы описать все это и дать благодарность тем людям, которые организовали все это. Так приятно сейчас э, идти по городу, э, радуется сердце и душа. Вот уже второй год мы наблюдаем, как наши... Э, Руководство исполкома, э, при большой поддержке Сергея Сергеевича Андрейченко, э, облагораживают и благоустраивают город. И это в условиях практически отсутствия бюджетного финансирования, мы видим, какие позитивные изменения. Вы понимаете, в прошлом году это было массовое наведение порядков внутриквартальных годами, когда ничего не убиралось. В этом году подключились с большим удовлетворением, вижу, под... и я участвовала, подключились жители города. Откликнут... Откликнулись предприятия. Впервые за десятилетия у нас же здесь пери на клумбах рос. Пери в центральном парке. И теперь я вижу, и к нам пришли розы. И... Конечно же, благодаря Сергею Сергеевичу. Вот ему огромное спасибо за внимание к городу. Но, конечно, это укор руководителям Покровска. Потому что если мы единый город, то внимание должно быть пропорциональное жителям. Здесь тоже живут жители и требуют к себе внимания. Но если Красноармейск пользуется ресурсом бюджета, благоустраивает город, то получается наш ресурс – это Андрейченко. Хочется поддержать наших городских руководителей, чтобы они не сбрасывали темпы. Проблем в городе, конечно, еще есть много. Значит, у них большой фронт работы, пожелать им удачи, чтобы также дальше город развивался.